Ну и по этой стороне снял задний фонарь. Вот такая картина здесь. Шпаклевка вот отпадает. Сейчас здесь подмажем, также формочку сделаем. И все, здесь я тоже, наверное, споттер даже доставать не буду. Намажем шпаклевкой. Что с ручкой с этой делать, не знаю, блин. Здесь такая вмятина большая. Оставлять ее не вариант. Сразу в глаза будет бросаться. Хотел снять ручку дверную. Начал разбирать. Этот саморез заржавел. Он вообще не выкручивается. В итоге будем краситься ручкой. Сейчас чуть-чуть здесь зачищу и тоже намажу. Ну все, в общем, мажем сейчас. Так, у нас все вышкурено, обклеено. 3 элемента: крыло заднее, дверь, капот. Сейчас разводим грунт. Грунт у нас будет Айнц 5:1. И валим. Так, все отгрунтовали. И все, сейчас это дело пусть все проседает, стоит, особенно вот капот. Мы его пока оставим в покое и будем ждать вот это крыло. Должны его принести. И то крыло мы не загрунтовали, мы его будем грунтовать вместе с этим бампером. Машину, в принципе, уже можно выгонять. То крыло снимем, и это хорошо. Так, бамперок у нас выглядит таким образом. Весь побитый, измученный, в шишках. Здесь порвано. Здесь порванный кусок. В общем, такой он. Здесь куска нет. Но нам главное заклеить эти на видном месте трещины. Вот тоже. Будем паять его на станции Лайкей 702. Сейчас зашкурим здесь все от краски до чистой пластмассы. И будем паять.
паяльником сращиваем эту трещину, чтобы просто она держалась. Просто прихватить ее, не больше. Выставляем на паяльной станции 400 градусов. Все, спаял я бампер. Здесь вот так колбасу я не бросил. Это здесь. И внутри тоже. Так, теперь берем 120 круг на эксцентрик и снимаем краску, все изъяны, царапины до пластмассы. Ну, привезли крыло в таком оно состоянии, все помятое, здесь конта нет, надо будет его немного побрякать, здесь притертость, ну, намного лучше, чем это. Это вообще можно выкинуть на помойку. Ну, сейчас снимем, посмотрим, как оно встанет. Мне кажется, с этим зазором он неспроста такой большой снизу. Так, крыло более-менее встало. Зазор нормальный. Единственное, надо его чуть-чуть сюда вот так наружу вытащить. Пойдет. Здесь что-то не бьется. Здесь, ну, он криво. Здесь стрела кривая на ней. На машине. Тут кончик заломленный. Здесь не достает, блин. И нифига не попадает в центр. Так, в принципе, более-менее нормально. Пойдет на такой автомобиль. Так, теперь сейчас надо нам здесь все расшкурить. 120-й. Долбить здесь, не долбить, что-то. Ну, может, чуть поддолбим. Здесь вот это. Крыло какое убогое. Сейчас вышкурим. Также шпаклоны кидаем, вычешем, и будет счастье.
Загрунтовали крыло. Сейчас смажем сажей всю бочину, так как на этом крыле. И вышкуриваем все 320 абразивом, 320 номером. Вот таким бруском.